Откройте Псалом 22. 22 глава. Давайте будем все читать вместе. Раз, два, три. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на слажных почвах и водит меня водам тихим. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. Если я пойду и долиною смертной смерти, не убоюсь зла, потому что ты со мною, твой Иисус и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил передо мною трапезу в виду врагов моих, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождают меня во все дни мои, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Это не должен быть просто псалом для нас. В этом 2004 году мы каждый должен утверждать эти истины в своей личной жизни. Вы слушаете меня или нет? Каждый из нас должен постанавливать, что в этом новом году, давайте встать, в этом мы будем стоять. Возьмите Библию, откройте Библию перед своими глазами. Откройте Библию. Мы будем брать фразу по фразу. И мы будем это утверждать в своей жизни, жизни своих родственников, жизни своей церкви, жизни своей группы, жизни наших друзей, знакомых, что Господь, пастырь мой, я ни в чем в 2004 году не буду нуждаться. И стоп. Мы сейчас молимся по первому стиху. Господь, мы исповедуем в этом году, каждый над собой, над своей семьей, что Господь, ты будешь моим пастором в 2004 году. Ты будешь нашим пастором. Ты будешь пастором моей семьи. Ты будешь обеспечителем нашим. Ты будешь, Господь, нашим обеспечителем. Я ни в чем не буду нуждаться в этом году, в 2004 году. Мы это постанавливаем. Я это постанавливаю. Народ это постанавливает, что я и моя семья, и моя церковь, и мои служители ни в чем не будем нуждаться. Ни в чем не будем нуждаться. Ни в чем не будем нуждаться. Потому что ты сказал, скажите, и она сбудется вам. Как вы скажете мне на ухо, я это исполню для вас. Мы исповедуем, Боже, что в этом году у нас все будет обеспечение. Будет у нас всякое благости. Будет у нас все благословение. Материальное, душевное, духовное. Над нашими детьми, над нашими супругами, над нашими мужьями, над нашими женами. Мы провозглашаем, что Бог наш пастырь. Иисус, ты наш пастырь. Иисус, ты наш добрый пастырь. Господи, заботься о нас. Не дай нам нуждаться ни в чем. Не дай нам заблуждаться в этом году. Не дай нам голодать в этом году. Не дай нам, Господи, нуждаться ни в чем хорошем. Господь, я прошу Тебя, пусть все Твои благословения отцовское прибудет над Твоим народом. Пусть Твои все благословения прибудет над этой церковью. Пусть все Твои благословения прибудет над нашей семьей. Написано, я в чем не буду нуждаться. Скажите Господу, я ни в чем не буду нуждаться. Не буду нуждаться в здоровье. Не буду нуждаться в деньгах. Не буду нуждаться в обеспечении. Не буду нуждаться в сохранности и защите Божьей. Я буду защищен Богом. Я буду сохранен Богом. Я боюсь, моя семья ни в чем не будет нуждаться. Защита Бога будет над нами. Наши дети ни в чем не будут нуждаться. Защита Бога над нашими детьми. Именем Иисуса. Господи, Ты обеспечь все нам. Будь нашим пастырем. Будь нашим обеспечителем. Будь нашим, Господи, источником. Мы ни в чем не будем нуждаться.
Да, именем Иисуса. Боже, благодать. Слава Господу. Now, 22-й Псалом, слава Богу. В этой же кассете Павлик говорит, что там есть. Господь, давайте мы еще раз прочтем. Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Скажите это еще раз. Господь, я верю Тебе. Я верю Тебе, что в этом 2004 году Ты мне не даст в обиду. Я ни в чем хорошем не буду нуждаться. Не буду нуждаться в здоровье. Не буду нуждаться в финансах. Я не буду нуждаться в защите. Я не буду нуждаться в оздоровлении. Я буду благословлен Господом. Потому что, Господь, я сделал Тебя моим пастырем. И Ты обо мне заботишься. Слава Тебе, Господь. 2 стих. Давайте будем читать все вместе. 2 стих. 1, 2, 3. Он покоит меня на слажных пажитях и водит меня водам тихим. Так нам нужен покой и Божий мир в этом году. Проси у Господа покой. И утверди в этом году, что Господь, я провозглашаю Божий тихим водам, тихий мир, покой на свою семью. Что у нас не будет бедствия в этом году. У нас не будет трагедии в этом году. У нас не будет бури в этом году. У нас в этом 2004 году не будет неустройства. Именем Иисуса мы провозглашаем Божий покой. Божий покой на весь 2004 год. Мы верим Тебе, Господи, что Ты будешь вести нас по тихим водам, по тихим водам, по тихим водам, по тихим водам, Господи. Ты поведешь всех нас. Мы не будем ни в чем нуждаться. У нас будет покой, у нас будет мир. Мир в дома, мир на работе, мир в бизнесе, мир на служении, мир в церкви, мир Божий каждому из нас, мир для наших родственников, мир для наших близких. Вот мы это устанавливаем себе мир. 2004 год. Он покоит меня на слажных пажитях. Давайте еще будем молиться, что у нас будет пажити в этом году. У нас будет крутой бизнес. Обеспечение будет у нас. Благословение будет у нас. Процветание будет у нас. Скажи, чтобы Бог тебя вел по зеленым пажитям, по слажным пажитям, по слажным пажитям. Господи, мы постанавливаем, что в этом году Ты сам нас будешь водить по слажным пажитям, по слажным пажитям. Господи, мы принимаем обеспечение от Тебя. Мы принимаем обеспечение для нашей семьи. Мы принимаем обеспечение для наших домов. Мы принимаем обеспечение для наших родственников, для наших близких, для нашей церкви. У нас будет обеспечение Божие, изобилие Божие. Боже, Ты наш пастор. Ты нам не даст нуждаться в чем хорошем. Ты нам не даст быть в нужде финансам. Именем Иисуса Христа мы провозглашаем Твое обеспечение, Твое благословение. Именем Иисуса у нас будет все благости, все изобилие Божьего благословения. Во имя Иисуса Христа. 3 стих. Читайте вместе со мной. 1, 2, 3. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени Своего. Давайте помолимся, чтобы Господь подкреплял нашу душу в этом году. Чтобы депрессия не наступила на нас в этом году. Чтобы несчастье не наступило на нас в этом году. О Боже, Господи, Боже, мы на Тебе уповаем, Господи. Боже, подкрепляешь Ты наш дух в этом году. Ты подкрепляешь жизнь нашу. Ты подкрепляешь душу нашу. Мы провозглашаем, Боже,
Що твоя крепость придет на нас. Твоя крепость придет на наш разум. Твоя крепость придет на нашу душу. Твоя крепость придет на наш дух. Твоя крепость придет на каждую семью, на каждый дом, на наши детей. Мы запрещаем всякие аварии, мы запрещаем всякие неудачи, мы запрещаем всякие несчастные случаи. Прикасайся к нам в этом 2004 году. У нас не будет несчастных случаев, у нас не будет депрессии, у нас не будет душевной баны. Именем Иисуса мы отказываемся от всякой болезни, душевной, эмоциональной, физической, от депрессии. Именем Иисуса у нас не будет неудачи в этом году. Мы постанавливаем, что это год будет годом Божьей крепости, будет годом Божьего благословения. Благословение и крепость Бога будет работать впереди нас, будет работать сзади нас. Крепость Божья придет на наш бизнес, крепость Божья придет на наше дело, крепость Божья придет на наш дом, на нашу церковь. Крепость Божья придет на нас. Именем Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь. Аминь. Еще раз этот стих. Подкрепляет душу мою. Скажите. Скажите, Господь, Ты источник моей крепости в этом году. Я ни на кого не полагаюсь, только на Тебя. Ты будешь подкреплять меня в 2004 году. Ты будешь подкреплять мою жизнь. Ты будешь подкреплять мою душу. Ты будешь подкреплять душу моих детей. Ни один из них не попадет в депрессию. Из членов моей семьи никому не будет плохо. Именем Иисуса я постановляю Слово Божие, что Господь мой пастырь, я ни в чем не буду нуждаться. Он подкрепляет душу мою в моем бизнесе, на работе, в моем служении. Я буду идти от силы в силу, от силы в силу. Господь будет направлять меня на стези правды ради имени Его. В этом году грех меня не возьмет. Грех меня не возьмет. Беззаконие меня не возьмет. Беззаконие не возьмет моих детей. Грех не одолеет мою семью. Молитесь об этом, провозглашайте, что Он направляет стези мои на пути правды. Он направляет. Бог будет направлять тебя в этом году. Бог будет направлять твою семью в этом году. Ни дьявол, ни бесы, ни грех, ни беззаконие. Но сам Бог, Он направляет стези мои на пути правды. На пути правды. Молись, чтобы Он направлял тебя на пути правды. Господь, именем Иисуса, мы провозглашаем это, что Ты направляешь наши стези. Я, Боже, даю стези мои Тебе. Я даю пути мои Тебе. В этом 2004 году, Боже, пускай Твой Дух направляет стези моей семьи, стези моей супруги, детей. Я прошу Тебя, Боже, направь стези всех членов этой церкви. Направь стези все прихожан этой церкви. Боже, направь наших детей, стези наших детей. Направь нас на пути правды. Мы провозглашаем, что в этом году только по пути правды мы будем ходить. У нас не будет беззакония. У нас не будет одолеть грех. Нас не будет одолеть беззаконие. Ничего нас не будет преодолевать. Во имя Иисуса мы провозглашаем, Боже, что Ты будешь направлять нас на пути правды, на пути праведности. Грех нас не станет на пути. Беззаконие нам не станет на пути. Мы будем защищены Тобой. Мы будем ради Твоей правды и святости. Храни нас, храни церковь Твою от греха, от всякой неправды. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Моя чистота сделает
то есть шире, то есть ниже, пожалуйста. Слава Господу. То, что мы сеем сейчас в молитве, это то, что мы будем пожинать в 2004 году. И мне хотелось бы, чтобы вы пришли домой, чтобы вы открывали местописание, псалмы или какие-то местописания, и просто вот постанавливали на весь Новый год. Почему? И верою. И ожидайте, что именно то, что вы постанавливаете, то и будет. Верою постанавливайте это. Аминь. Сестра, расскажите нам. Мы продолжим. Но только, чтобы наша горло отдохнуло чуть-чуть. Пускай она расскажет свидетельство. А потом мы продолжим. Какой стих остается? 4 стих. Слава Богу. Я хочу дать сегодня Богу особую жертву благодарения. Потому что 6 лет назад, в этот день, я приняла решение идти за Богом. Когда Фарес родился? Да, когда Фарес родился. Именно в этот день, 28 декабря. Я покаялась в Пятидесятнической церкви. Раньше, когда мне говорили «покайся», я говорила: нет, это весь мир должен передо мной каяться. Я жила нормальной жизнью вроде бы. У меня была семья, у меня был ребенок усыновленный с роддома, когда ему было 10 дней. И вдруг все это рухнуло. Моя мама осталась жить с моим мужем в этой квартире, а меня вышвырнули на улицу. И я не... так и осталась. И я не имела смысла в жизни. Я мыкалась по Николаеву, городу, который был родной, и никто из родных... Представьте себе такое, да? Чтобы мама родная выгнала с дочку и начала жить. Не просто жить в квартире, как соседи, это же в грехе, да? Начала жить собственным мужем дочери. Это же проклятие такое. И Бог такие вещи не оставляет без следа. Да, я молюсь за них, чтобы Бог действительно коснулся их и пришел к ним на помощь и явил свой Божий свет в их жизни. Но для меня тогда была жизнь потеряна. И я еще несколько лет, может быть, 1,5 года мыкалась по Николаеву без квартиры, без жилья, без будущего, без надежды. И я хотела что-то с собой сделать. Я искала два способа тогда придумала. Или я прыгну с 9 этажа вниз перед их окном, где они остались жить, или я болью себя бензином и подожгу, чтобы это видели, что они виноваты в моей смерти. Но у Бога был великий план. Он взял меня, перевел в город Смелу Черкасской области, поместил меня, где не было ни одной живой души моих знакомых. И я тогда поняла, что что-то радикально в моей жизни надо менять, что никто не виноват в моей жизни. И я тогда приняла решение покаяться перед Богом, потому что у меня больше не было никакой надежды. Сейчас я еще говорю великую славу Богу за то, что Он дал мне будущее и надежду. Он дал мне великое бремя за Польшу. И я благодарю Бога, что Он открывает двери для моего служения в Польше. Я окончила Иисус Навин и окончила пасторско-миссионерскую школу. На днях я приехала с Польши, и я удивилась, насколько Бог открывает двери для служения в Польше, насколько они рады с нами сотрудничать и работать с нами. Мы предложили им проводить фестиваль «Только тот твой Бог, кто умер за тебя». И я говорю, насколько они открыты, что является милость Божья в этой стране. И я еще увидела одну картину. Бог открывает границы для нашего служения в Европе, в Польше. Но если мы не идем, те люди, которые живут рядом с Польшей, наши западные украинцы, они привозят туда сигареты, привозят туда спирт, и они всю дорогу нас уговаривали: возьмите вы, провезите. Я говорю: нет, мы любим эту страну, и я не буду делать греха против этой страны, потому что я люблю эту страну. И я говорю вам: идите, выполняйте свое призвание, Бог обязательно поднимет вас и даст вам великое будущее и надежду. Слава нашему великому Богу. Аминь. Посмотрите, жизнь, которая раньше думала, что она уже разрушена, и что ничего не поможет, и что только весь мир должен жениться перед ней, она могла вырваться из этой безвыходности. Но это же трагедия серьезная, то, что с ней случилось. Со стороны самых близких людей, родная мать и родной муж. Это самые близкие люди, больше обиды нельзя даже себе представить. Но слава Господу, Бог ей простил, их простил, ей простил. Если бы это не была трагедия, Бог бы вас, наверное, не спас. Но благодаря трагедии вы пришли к Богу. Видите, как иногда Бог делает? Благодаря этой трагедии она спаслась, и она отделила эту проблему, вышла над этой ситуацией. Теперь миссионером служит по Польше. Разве это не слава Божья? Поздравляем вас. Будьте благословенны. Спасибо. Если у вас
призвание тоже в Западную Европу. Найдите ее, и вы будете вместе служить через миссионерский центр. 4 стих. Давайте станем еще раз, возьмем эту Библию. Давайте будем читать все вместе. 4 стих. Если у кого-то из вас еще есть жетвы благодарения в зале, подойдите сюда, пастор, дежурный, послушайте их. Жетвы благодарения, потому что это последнее воскресенье в году. Кто не успел сегодня, то все. И может быть кто-то, у кого день рождения, мы будем тоже за вас молиться. Но сегодня последнее воскресенье, вы представьте, что я говорю. Последнее воскресенье 2003 года, уходящего года. Поэтому это благословение сегодняшнее, нельзя его пропустить. 4 стих, 1, 2, 3, мы читаем вместе. Если я пойду и долиной смерти, тени не убоюсь, потому что ты со мной, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Класс. Теперь мы разберем это на 2 или 3 части. Если я пойду и долиной смертной тени, не убоюсь, потому что ты. Причина, почему не боимся зла, потому что ты. Потому что ты. Потому что ты. Не по любой причине, что я красивый, я элегантный, я богатый, я бедный. Нет. Если мы не убоимся зла в этой жизни, только потому что Он. Я хочу, чтобы Он был твоей опорой и упованием в этом новом году. Чтобы Он окружил тебя спереди. Чтобы Он окружил вас сзади. Чтобы Он окружил вас боком. С правой и с левой стороны. Чтобы Он был той причиной, почему мы не будем бояться зла. Чтобы Он был той причиной, почему мы будем успокоиваться в сладких пажитях. Даже если я пройду через тайны смерти, слушайте сюда. Возможно, будут испытания тоже у кого-то в этом году. Но почему я не убоюсь зла? Почему? Потому что ты со мной. Даже скажите это себе в этом году сейчас. Что, Господь, мы не будем бояться никакое зло. Чтобы не случилось в этом году, я буду стоять. Чтобы не происходило в этом году, я буду стоять. Я не убоюсь зла. Возьмите этот стих. Возьмите этот стих. 4 стих. Промолите этот 4 стих на свою жизнь. Если я пойду и долиной смертной тени, Господи, если мы пойдем, какие бы ни были испытания, какие бы ни были несчастья, какие бы, что бы ни произойдет, 2004 год, Господи, только чтобы ты был со мной, только чтобы ты был со мной, только чтобы ты не покинул меня, только чтобы ты не покинул нас, только чтобы ты не покинул эту церковь, чтобы не было, какие бы обстоятельства бы не были, какие бы ситуации бы не были, Господи, мы стоим перед Тобой, мы склоняемся перед Твоим величием, перед Твоим троном, мы стоим перед Твоим, на колени перед Тобой и мы говорим, только чтобы Ты не покинул нас, только чтобы Ты не покинул меня, не покинь нас, не покинь нас, не покинь нас, не покинь нас в этом 2004 году, не покинь наших детей. Даже если мы грешны перед Тобой, не покинь нас. Даже если мы где-то ошибемся, не покинь наших детей, не покинь наших родственников, не покинь наш дом, не покинь нашу церковь. Даже если что-то мы делаем не так, Господи, будь с нами. Если я пойду и долиной смерти, не убоюсь зла. Господи, я молюсь, чтобы никто в этой церкви не боялся зла, чтобы страх отошел от нас. Мы запрещаем духа страха. 2004 год, ты дух страха отойдет нас, отойдет меня, отойдет моей семьи. Страх смерти, страх болезни. Мы побеждаем тебя сейчас над нашей церковью, над нашими братьями и сестрами, над нашими семьями. Я поражаю тебе духа страха в моей жизни, в моей семье, в этой церкви. И мы говорим, мы не боимся зла.
Потому что Ты со мной. Господи, мы принимаем Твое Слово, что Ты с нами. Ты с нами. И поэтому мы не убоимся. Вторая часть этого стиха, тише музыка. Твой жезл и посох Твой, они успокаивают меня. Некоторые из нас не знаем разницу. Какая разница между словом посохом и жезлом? Кто знает разницу? Давайте я вам объясню. Мало кто знает. Мы с вами не жили в Израиле. Посох – это то, что... Жезл – это то, что человек использует, чтобы исправлять. Но животное, эти овец, кто не очень слышит, ему дают так, вот, и дают, да, чтобы направить его. Чтобы, это посох. Это посох, чтобы наказать, да? Нет, наоборот. Жезл, чтобы наказывать. Короче, один из них, чтобы наказывать, а другой, чтобы направлять. Жезл, чтобы направлять, а посох, чтобы наказывать. Ага. Это жезл. Посох. Да, но практически одно направляет, а другой исправляет. Жезл направляет, а посох дергает назад. Но наказывает. Вот, и слушайте сюда, братья и сестры. Возможно, что в этом году Бог будет... Ну, не то, что возможно. Надо молиться точно. Слушайте, церковь. Чтобы в этом году Бог и направлял нас. А вы знаете, что это не всегда просто Ему удается. Иногда Он может нас направлять. Не выйди за этого человека замуж. Он тебя обманет, он тебя бросит, он тебя закалечит жизнь. А ты говоришь, нам он не нравится. И когда уже Богу невозможно направлять, а Он тебя любит, надо же как-то остановить. Поэтому Он уже берет жезл, посох и наказывает. И иногда будет Божье наказание в этом году для кое-кого. Но чтобы и то, и другое мы могли принять правильно. Чтобы ты не сказал, а вещи не так идут, как я планировал, я ухожу вообще в мир или от Бога. Не дай Бог. Твой жезл и посох, они что? Успокаивают. Это наша надежда. Если Бог еще пока наказывает нас, значит мы еще любимые дети. Потому что только того, кого любит Отец, того Он что? Наказывает. А если Бог перестал наказывать нас, мы пропали. Беда нам. Поэтому в этом году Бог будет и направлять, и наказывать. Пускай твоя голова не откажется ни от одной, ни от другого. Накажи меня, Господи, когда надо, потому что тогда я пойму, что Ты меня еще любишь. Но если Господь человека уже забил, оставил, это уже на погибели все, 100%. Кого-то сейчас серьезная ситуация с кровью. Через Божье направление и послушание Богу все исправится в этом году, в который мы войдем. Давайте попросим, чтобы жезл Его и посох Его успокоили нас. Magazigele kalabigiri gabozokoto shakali gizikete begeta bagabari gedededebebe zakata birigele bazata magari yabakoto bakabere beketere. Господи, я мне хотим отказаться от Твоей посохи, мне хотим отказываться от Твоего жезла. Если надо, направляй нас. Если надо, наказывай нас. Но, Господи, не отпусти нас, не выпусти нас в Твои руки. Не выпусти нас в Твои руки. Не выпусти нас в Твои руки. Именем Иисуса Христа мы просим Тебя, Господь, веди нас сегодня. Наказывай нас, направляй нас. Господь, веди нас Твоим Духом. Именем Иисуса Христа мы подчиняемся Твоему посоху. Мы подчиняемся Твоей жесту. И мы просим,
Пускай Твой жезл нам успокаивает нас. Пускай Твой посох успокаивает нас. Пускай покой и мир Твой придет в жизнь каждого человека в этой церкви. О, Господи, мы открыты для Тебя. Направляй нас в этом году. Мы не хотим быть направлены своей плотью. Мы не хотим, чтобы вместе мира сего направляли нас. Но Ты направь нас. Ты поправляй нас. Именем Иисуса Христа. Мы отказываемся от вождения дьявола. Мы отказываемся от вождения мира сего и плоти. Дьявол, отойди прочь от нас. Господи, веди нас Твоим Духом. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Прежде чем это следующий стих, уже 5 стих. Но до того давайте послушаем пару слов свидетельств. Только коротко, пожалуйста, суд, потому что мы молимся. Добрый день, дорогая церковь. Дорогая церковь, я на колени становлюсь перед вами. Я искренне прошу прощения у вас всех, у моей дорогой жены, у всех пастырей, сестры, братья. У меня сердце сокрушается. Я прошу вас, пожалуйста, простите меня, если я кого-то в этом году обидел злым словом или поведением своим. Простите, я не хочу, чтобы вы на следующий год приходили на меня со злостью. Я прошу прощения, церковь. Вы моя семья. Я искренне раскаиваюсь во всех своих плохих поступках. И я вам даю слово. Перед тем человеком, который будет стоять на моем пути, я буду для него словно елей, помазание. Буду мягкий, благословенным. Вы никогда не услышите от меня плохого слова. Я вам даю слово. Это искреннее слово и от чистого сердца. Спасибо. Ну, молодец. Ну, молодец. И еще, дорогая церковь, у меня сегодня знаменательная дата. Я даю жертву благодарения за то, что в 1999 году я прибыл в эту церковь из города Днепродзержинска, Днепропетровской области. Да, вы знаете многие, как я был и в группе порядка, и стал сейчас руководителем фотоинформационного служения. Я молился, и мне Бог дал прекрасную жену. Во! Принцесса благословенная. Я даю жертву благодарения моему любимому папочке за то, что Бог мне дал царицу небесную, которую я люблю и которую я просто берегу и дорожу ею. И я провозглашаю в свою семью через духовный мир полное благословение Господне. И благословение не только в семью, но и в служении, но и на работе во имя Иисуса Христа. Аминь. О, молодец, спасибо. Знаете, самое тяжелое для мужчины вообще это смириться, это сокрушаться. Если вы найдете сокрушенного человека перед Богом, если человек может сокрушиться, женщина, мужчина, неважно, перед Богом встать на колено и заплакать, что бы ни было в жизни, этот человек не пропадет. Господи, дай нам побольше такое сердце. Умение просить прощения. Если вы найдете или увидите человека, кто не умеет просить прощения, у людей или у Бога, убегите от него подальше. Я вам точно говорю. Кто не имеет просить прощения, убегите подальше от него. Это человек большой опасности, и он заразит остальных. Будьте благословенны. Я хочу поблагодарить Господа, который помогает мне тут чудодейственным образом в учебе. Он помог мне. Я учусь в гимназии Дарницкого района, и Бог помог мне закончить этот семестр отлично. Я учусь в 11 классе, и уже с 7 даже класса, это за 2 года до того, как я к Господу пришла, я начала отлично учиться. До этого я была просто хорошисткой. Слава Господу! Господь очень мне помогает. И с 9 класса, когда решался вопрос о медалистах, вот эта тема была, и выяснилось, что по оценкам, по итогам получилось так, что я одна с класса пойду на золотую медаль. Слава тебе, Слава Господь. Господу. Слава тебе, Господь. Еще Господь мне очень помог в 2001 году на фестивале. Я заняла 1 место на фестивале «Песенный вернисаж». Я пела и играла на бандуре. И я поехала в Артек. Господь мне подарил это. Куда? В Артек. Это международный детский центр. Это где это? Лагерь в Крыму.
Вот. Я хочу поблагодарить Господа за это. А где родители-то? Что? Здесь есть родители? Здесь мама есть. А где она? В зале. Давайте будем радоваться с мамой. Ну что ж, поздравляю вас, мама, что вам удалось привести дочку к Богу в таком возрасте. Это самое главное в жизни. Если не удалось дать ребенку путевку в Боге, вам ничего не удалось. Потому что рожать – это не проблема. Каждый, даже, извини, и обезьяна рождает, и собаки, кто хочет рождает. Но довести до Бога, дать смысл жизни, Бог да героизм. Слава Господу. Еще хочу Господа поблагодарить, который действует в моем классе. Дело в том, что когда я пришла к Господу, вот первое время, народ меня совершенно не понимал, они относились ко мне скептически. В принципе, они не понимали, такие были религиозные представления, но я о них молилась, и я старалась сеять в них любовь. Вот. И вот уже второй год прошел, и они стали меня уважать, действительно. Они стали меня слушать, и вот именно видно в их глазах, что я вот имею в их глазах авторитет. Они меня спрашивают о Господе, их что-то интересует, они знают, что надо спрашивать меня. Слава вот, тебе, и я им рассказываю, и люди просто с открытым сердцем действительно слушают. Вот подростки — это как раз такой народ, который очень такой огненный и очень жаждет Господа. Так что слава Господу. Молодец. За мой класс. Как зовут? Оля. Оля. Молодец, Оля. Молодец. И так важно, чтобы ты сохранила это до университета и после университета. Почему? Потому что, вы знаете, когда ты, особенно в университете или в старшей классе, тогда давление сверстников очень влияет. И когда человек, молодой девушка или парень, может выдержать это, вы даже не можете сказать, до какой высоты Бог может такого человека поднять. Если ты сможешь это выдержать, я пришел к Богу 19 лет только и стал так серьезным с Богом, что все, что я сейчас имею, только благодаря тому, что я стал серьезным с Богом. 19 лет, и еще не слишком поздно было, успел как раз. Вот после 20 все люди сорваются, и как раз Бог мне это спас, и просто все как рукой. Бог просто провел всю жизнь. И не позволил, чтобы давление сверстников влияли на тебя. Как бы это ни было в жизни, ты просто знаешь, что я иду правильной дорогой, и Господь прославится через это. Спасибо, дорогая. Здравствуйте, церковь. Я хочу сначала вообще-то покаяться перед Богом, потому что я обещала засвидетельствовать Богу сразу, как это состоится. Но мы вспоминаем что-то, когда у нас приходит следующая проблема. Потому что в апреле месяце я устроилась на работу, и, как пастор говорит, не на зарплату, а именно на работу, чтобы работать на свою цель. И у меня был начальник надо мной, который мне ставил как бы палки в колеса, скажем так. Он мне не давал никакой работы абсолютно. Я сидела целыми днями на работе, теряла время фактически. То есть я ничего не могла делать. Но потом прошло какое-то время, мы молились с семьей, и прошло 2-3 месяца, его уволили. После этого Бог мне поднял зарплату. Все было чудесно, но сейчас пришла проблема, и поэтому я вспомнила про это свидетельство, что я не вовремя не засвидетельствовала вовремя. И я приношу Богу жертву благодарения, как утверждение моей цели, как утверждение того, что Бог творит в моей жизни, за эту работу, которая будет и далее мне как способствовать развитию моей личности. Слава Господу. Аминь. Молодец. Она тоже пришла сюда в церковь, школьницей, да? 12 лет. Между прочим, Оля, да? Или кто был перед? Не уходи, мы будем молиться за тебя тоже. Ты жертву благодарения принесла, да, Оля? Да, мы будем молиться за тебя. Ты тоже подожди. Она как раз с 12 лет в церкви. И видите, как мышление совсем, да? Некоторые радуются, что они просто сидят, получают зарплату и ничего не делают. А благодаря правильному мышлению, человек хочет, она понимает, что работа не для начальника нужна, а для меня, для себя. И требует, чтобы ей дали работу. И молится об этом, пока Бог не устроит. Ну, посмотрите, да? Класс. Новая генерация Украины.
Будьте благословенны, народ Божий. Я хочу принести жертву благодарения Богу моему за то, что дал мне благодать быть на пасторском посте. Я имел такую честь. Спасибо тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Молодец. На этом посте я приобрел уверенность в том, что я выхожу в служение в землю обетованную, раз. Во-вторых, я меняю служение. Бог мне показал служение. Я из группы порядка прихожу в группу прославления пастора Константина, где служит Богу моя жена. До этого момента у меня была какая-то неуверенность. Что-то давило на меня. И спасибо Богу за то, что я имею эту церковь. Бог на моем пути послал испытания. Были такие братья верующие, которые говорили, что это неправильная церковь, что пастор Сандей – это Иван Креститель, вот, что у пастора другой церкви лучше. Я этих людей люблю и до ныне, и мы к ним пойдем с женой на день рождения, поздравим их. Но здесь, на этом посту, я подтвердил, что это я в правильной церкви. Я благодарен Богу, и я здесь единственный, перед кем я хочу покаяться, это перед пастором Сандеем Аделаджа, что я слуха принимал поношение на моего пастора. Я увидел именно Иисуса в его лице. Потому что когда дьявол атаковал мою семью, он любовью принял нам, дал мне шанс реабилитироваться, подкрепил нас Господь. Именно как написано в Матфея, 12 глава, там написано: льна курящего не угасит и трости надломленной не приносит. Он поддержал меня. Я так благодарен. И я хочу сказать об этих братьях, которые говорили. Мне Бог именно проговорил. Они говорили: приходите в нашу церковь, где пастор Петренко. Я был там несколько раз. И там была любовь, там есть любовь, да. Но что характерно, я хочу, это будет назидание для всех других братьев и сестер, потому что передо мной сидела сестра и говорила: я пойду в другую церковь. Как-то я моей жене сказал: жена, может, это наша церковь? Может... То есть испытывал ее. Она говорит: я пасторская, я не пойду, я не вижу ни лучшей церкви, чем наша. Я говорю: Нелечка, это тоже моя церковь. Именно я испытывал тебя. Потому что я был в тюрьме, Бог нашел. Я слушал адвентистов, баптистов, пятидесятников, и Бог меня провел в эту церковь. И я увидел именно... что здесь, на посте, что отцовство должно, духовное покрытие, потому что эти братья заблуждались, как потом я слушал, и Бог дал мне лидерскую школу, что это люди, бунтари, которые вышли, они бунтовали против Бога. Вот. Да, именно. И мне нужно, Бог напасtor сказал, именно покрытие отца, не тот отец, что родил, а тот, что воспитал. Я здесь имею учение, я здесь имею Бога, я имею Иисуса. Простите меня, пастор. Будьте слава благословенны. Богу, молодец. Спасибо. Это я ездил сегодня в другой церковь, нашу дочернюю церковь в Вышгороде. Там служил с утра. И одни люди спрашивают, потому что мы поменяли, я поставил другого пастора. Там была Татьяна раньше. И сняли ее. И я говорю: я жду Татьяну, чтобы она была там на служении. Я жду, чтобы она пришла покаяться. Я говорю: если человек не умеет прощения каяться, ничего не будет. И она, надеемся, молимся за нее. А эти члены церкви мне сказали: но, пастор, у нас ничего выбрать. Надо смотреть на плод. Мы смотрим на плод. Это как Иисус сказал: по плодам их узнаете их. Мы смотрим на плод в вашей жизни, вашего служения, это один плод. И мы смотрим на плод, тут никакого плода не видно. Все понятно. Или плод, то, что люди попадают в психушку и так далее. И здесь по поводу людей, которые говорят, что пастор Сандей Иоанн Креститель, это тоже помазанник. А у них тоже плод, человек имеет 20 человек в церкви. Какой даже разговор? Это не мое уровень. Я не могу с такими людьми говорить. Но если у тебя 20 человек, сначала тебя достиг 2000. Или 10 тысяч, а потом мы начнем говорить. То есть 20 человек в церкви в Киеве, где миллион живет, никто не ходит к тебе проповедовать, а мы каяться. И ты все равно уговариваешь людей чужих церкви, идите сюда, тот Иоанн Креститель или я. Все понятно, смотри на плод, все. По плодам их, что? Узнаете их. Здравствуйте. Здравствуйте. Я благодарю просто Господа за Его особенную заботу. Я нахожусь в Киеве, вот уже 2 года, как живу в Киеве. И действительно, вот это слово из Библии: «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». Когда я приехала сюда, то это было моим первым исповеданием в Киеве. Это было моей жизнью. Я ходила и только об этом и говорила. И знаете, вот сейчас вот прошло 2 года, и я просто анализирую обстоятельства моей жизни. И я настолько благодарна Богу. Я могу сказать конкретно, в чем я благодарна.
благодарна. Я сейчас приобретаю профессию, которой никто нигде, учат, но в Киеве я могу сказать, что этой профессии просто не существует. То есть ни один колледж, ни один университет, ни один техникум этого не учат. Вот. А нельзя нам сказать? Я могу сказать, я конструктор по пошиву штор. Ага, интересно. Эти курсы есть только за границей. И в Киеве существует много салонов, которые занимаются этим. Но все эти люди, которые работают в этих салонах, они, это очень ценная информация, они ее не передают. И к нам пришла девушка, которая работала в одном из крупных салонов, которая имеет связи там. И этот человек, который занимает достаточно высокую должность и мастер в этом деле, он меня просто так бесплатно учит. Милость. Да, это просто милость Вот в этом Божья. псалме как раз милость есть. Да. И я просто могу сказать, что действительно вот это слово «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». Слава тебе, Господь! И это слово, оно сбывается в буквальном смысле. О, Иисус! Потому что... Братья и сестры, ожидайте, что это все слово сбудется в 2004 году в вашей личной жизни. И это слово сбывается не только в отношении тех знаний, которых я приобретаю, но и в обеспечении именно финансовом. Потому что я действительно могу сказать, что я финансово обеспеченный человек. И еще я хотела бы сказать, что второе слово из этого места, оно тоже сбывается в моей жизни. Даже если пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла. Я очень долго не рассказывала эту ситуацию, но все-таки хочу рассказать, чтобы вы действительно знали, что действительно Бог, Он поддерживает в трудных ситуациях. Я возвращалась поздно домой вечером, и когда я заходила в свой подъезд, а мы живем, этот дом достаточно такой удаленный от жилого массива, так скажем, и подъезд затемненный, и когда я заходила в подъезд, на меня напали. Напал парень, и я как раз вот так поворачивалась, то есть он меня ударил вот так по плечу, и я поворачивалась, и он брызнул меня газовым баллончиком. Ой. Вот. Ужас, смотри, дьявол. Когда я... Самое интересное, я вам могу сказать, что этот газовый баллончик не попал мне, то есть этот газ не попал мне в глаза, а попал ниже. И я могу сказать, что он подействовал на меня только, не сразу, а спустя какое-то время. Я была поражена, то есть он на меня не подействовал. Вот. И мало того, что я оглянулась, этот парень, как раз у меня висела сумка, он вырвал мою сумку, и он побежал с ней. И я за ним побежала, в общем, я упала. Но суть не в этом. Суть в том, что до этого у меня были деньги, достаточно большая сумма на то, чтобы отдать десятину в церкви, на то, чтобы купить некоторые покупки, которые для меня были очень важны. И я могу сказать, что буквально за 2 дня до этой ситуации я все деньги эти раздала. То есть я принесла десятину в церковь, я купила то, что мне было необходимо. И мелкая сумма денег, я могу сказать, что вот все самые ценные вещи, мобильный телефон, ключи, деньги, я положила в куртку. Так что я потерпела урон только в сумке. Все. Чудо Божие. Все, что у меня украли, это только сумку. И я действительно благодарю Бога. Я говорю о том, что это место в Библии, оно сбывается. И если действительно мы открыты, если мы служим Богу, если мы отдаем десятину, Бог заботится. Я тоже недавно, где-то месяц или 2 назад, кто-то принес ко мне платок такой и говорит: пастор, помолитесь, потому что вот здесь недавно девушка какая-то молодая ушла отсюда домой или ночью вечером, как раз прежде чем нас выгнали оттуда, и на нее напали, но ничего не было, избили ее или так далее, но, по-моему, ничего не было, они не смогли ее изнасиловать и так далее. Но она попала в больницу и лицо только побили и так далее. Но и я молился, все нормально, но я просто думал: Господь, ты сказал, что за все благодарит Господа. Как эта девушка благодарит, когда она верующая, она не могла, но все равно ее били. И Бог говорит, что ты смотри, все равно благодари Господа. А потом, через месяц после этого, нас, 2 недели или что, тогда, когда нас закрыли отсюда, да, и мы здесь не собрались, 2 недели мы здесь не собрались. За эти 2 недели, на том же пути, где-то здесь, другая девушка, она уже была не наша, она была неверующая. Тоже, наверное, тот же самый человек.
здесь, возле манежа, нас не было ночной здесь. И на нее напали, но на это не просто было били, изнасиловали ее, она так и замерзшая там на улице, полностью. Прямо здесь, возле манежа. Да, на дороге здесь. И представьте себе, мы даже не знаем, что Бог делает. Иногда мы думаем, что это не очень положительно, что ее били, допустим. Но мы даже не знаем, что Бог ангелов, какие Он послал. Мы даже не осознаем иногда, сколько милости Бог нам делает. Но когда ты начинаешь слушать такой ситуации, что, может быть, тот же самый человек убил одну, мало того, что изнасиловал, ты начинаешь благодарить Господа, что слушай. Поэтому мы с вами должны просто безопасить себя и своих родных наперед даже. Вот, поэтому мы делаем то, что мы сейчас делаем. Это духовное упражнение. И очень серьезно это все.